Ну, излучение от камина умеренное. Телефон у меня почти не нагрелся. Но видите, шильдик ТМФ. Букв у нас стало короче немножко. Название бренда, но качество изделия от этого не поменялось ни капельки. Они без лампы тут, да? Нет, тут патронка есть как? Это для бани. Для бани. Вот последний вопрос. Я повторяю, что при соблюдении некоторых требований вот такую красивую картинку горения можно зарядить часа на 4-5, а не за 40 минут, как наши друзья-коллеги в прошлом видео Анатолия спалили. Ну, кто-то видит закопчение стекла какое-то, но вот полчаса работает печь. Да нет, конечно. Чего ему закапчиваться? Температура в топке высоченная, дрова хорошие, ну, обыкновенные, скажем, просто сухие березовые дрова. Береза в России сорное дерево, это не конец Средней Азии, где дров не найти. Этой березы как грязи в России. Ну, купили вы дорогую печь, ну, не топите вы ее всякой дрянью, так, галошами там и сырой елкой этой. Зачем? Я всегда знаю, что я хочу точно. Если я не знаю, ну, купите дров обыкновенных, машину, да, на год, на 2 ее бросьте в поленницу. И будет вот такое красивое, чистое, долгое горение, ради которого вся эта печь затевалась. Пока повторяю, что никаких изысков, мы просто вот сжигаем поленницу. Надо взять другой рукой смартфон уже. Красивая печь. У нее есть 2 подключения, кстати, это вот верхнее и там еще одно вот заднее дымохода, кому как нравится. Ну, снимая в прошлое видео, кроме вот формального требования к топливу, что были применены не сухие дрова лиственных пород, а сырые дрова хвойных пород, там была еще такая ошибка. Ребята, вот Кирилл и Толя, положили в топку плоские сосновые доски, которые моментально закоптили стекло. Почему это произошло? Ну, потому что доски, дерево, тем более влажное дерево, это великолепный теплоизолятор. Они между ядром горения, между углями и между стеклом положили прямо вот такую сосновую полость или такую стену сосновую сделали, что ли. Ну, что там происходило? Стекло моментально охладилось, потому что стекло было экранировано 25-й сосновой доской сырой, которая стала выделять из себя вот те самые пиролизные газы, которые прекрасно конденсировались на холодном стекле. Надо быть вполне таким альтернативно одаренным человеком, чтобы вот закапчивание в этом случае стекла приписывать к той причине, что это вот делали русские
А вот у нерусских там все вот даже в этой ситуации не коптится. Фигня это все. Я вам закопчу элементарно любой импортный камин за любую цену. Ну, элементарные требования, которые мы вот сейчас просто показываем на видео. Элементарные. Чтобы не закапчивать стекло, в топливнике не должно выделяться излишних пиролизных газов и должна быть достаточное количество воздуха и температуры, чтобы эти пиролизные газы сгорали. И должна быть температура на стекле, чтобы вот эти вот продукты пиролиза не конденсировались на нем, а сгорали. Ну, картинка скучная, я не жарпроком, конечно, вам. Зрелищности у меня никакой. Ну и повторяю, у нас разная специализация. Он снимает хорошее видео, я делаю хороший пич. От камина приятно лучит, умеренно. Леш, ну вот у меня 40 минут уже на закладка, ну сколько там, килограмма 3 мы положили, она вот, ну как бы только вот еще не миновала фазу пиролизного горения. Только-только вот начинается угольное горение. Ну вот когда на месте этих дров и щепы будет такая куча березовых углей, мы положим на них вон те дровишки и будем показывать пиролизное горение, парящее пламя вот это вот. Попробуем, по крайней мере. Ну, я штативом говорящим работаю. Экшен нет никакого, но... Алексей тоже сотрудник нашей компании. Как я повторяю, многие действующие сотрудники разных печных компаний, производственных и торговых. Кстати, о цвете пламени я вам должен сказать, что смартфон немножко искажает цвета. Он у меня не сказать, что совсем свежий, но снимал я им очень много. Вот в кадре пламя несколько более темное, красно-оранжевое. Вот когда я на нее смотрю глазами, оно несколько более яркое. Ну, с вашего позволения, я, наверное, эту картину прерву демонстрировать, потому что она достаточно такая стационарная, почти не меняющаяся. Но я думаю, это еще угли будут час-полтора гореть. Давайте, наверное, прервемся и перейдем к следующей фазе. Просто экономлю время на ютубе и ваше время. Но я думаю, всем все понятно, что вот уже более 40 минут горит огонь. Камеру я не убирал ни разу от момента розжига. И там еще вот этой небольшой закладки, конца края ей нету еще. Но повторяю, что заложили мы буквально на самое донышко дров. Кто видел, ну, не знаю, там 4-ю часть топки, может быть.
И вот она еще и горит, и горит, и горит, и горит. Горит красиво, горит экономно. Умеренное лучение идет на меня. Я сижу, ну, где-то вот метр, метр 20. Вот. При этом телефон пока не перегрелся. Жалко прерывать, ну ладно, прерву, пожалуй.